Пьянка у Насти, город Реж. Ветер осенний в лесах подымается. Ветер осенний в лесах подымается, шумно по чащам идет, мертвые листья срывает и весело в бешеной пляске несет. Только замрет, припадет и послушает, снова взмахнет, а за ним лес загудит, затрепещет, и сыплются листья дождем золотым. Ведь зимою морозными вьюгами тучи плывут в небесах, пусть же погибнет все мертвое слабое и возвратится во прах. Зимние вьюги предпречь весенние, зимние вьюги должны похоронить под снегами холодными мертвых в приходу весны. В темную осень земля укрывается желтой листвой, а под ней дремлет побегов и трав позябание срок животноворных коней.